В школе его называют просто Серегой. Судьба, словно издеваясь над ним, ставила мальчику такие подножки, что от них не оправился бы и взрослый человек. Детский дом, мама, восстановленная судом в правах и не сложившиеся отношения в семье. Как следствие, пропуски занятий в классе и 5 различных общеобразовательных учреждений за 4 года его школьной жизни. Но мальчик вставал и шел дальше. И это несмотря на то, что родной дом так и не дал ему тепла. Сергей не потерял надежду. Я мечтаю, дом построить, дерево посадить, семью завести, чтобы у меня дети были. Мечта о счастливом будущем, словно синяя лента, устремившаяся в небо. Сегодня ее носят учителя и ученики всех школ Забайкалья. В крае стартовала акция «Корабль детства», но есть у этого цвета и обратная сторона медали. Это цвет синяков и ссадин, да. Синяя лента – это символ борьбы с насилием. То есть объясняем как, что чтобы синий цвет у нас присутствовал только на лентах, а не на детях. Эти вещи собирали как раз для тех, кто со словосочетанием «трудная жизненная ситуация» знаком не понаслышке. В Забайкальском районе их отнесли ребятишкам, оставшимся сиротами после трагедии в Красном Великане. В наборах все от туалетной бумаги до одежды и игрушек. Очень радует, что семьи откликаются на данные акции, принимают активное участие. Тем более совсем недавно у нас случилась трагедия в Красном Великане, что мы тоже помогли. За 2013 год уполномоченному по правам человека в Забайкальском крае поступило свыше 1600 обращений. Половина из них касалась нарушения прав детей. Синие ленты сегодня раздают прохожим, повязывают на машины. Вместе с ними людям вручают и памятки о том, как вести себя с детьми. Эффекты довольно неожиданные. Когда ребенок подходит к любому взрослому, у него вызывает какие-либо чувства, сострадания даже. И в наших случаях многие звонили своим детям. Стихотворение поэтессы Зинаиды Баевой «Дайте детству наиграться» Сергей выучил не случайно. Он, как и тысячи его сверстников, все еще ребенок. Свою мечту эти дети сегодня расписывают в ярких красках. Но начинается у каждого из подростков она с одного. Дети практически всегда изображают символ дома. Будь то это замок, и там замок из песка, дворец какой-то, или простой обычный сельский деревенский дом. Это вы можете все наблюдать в поделках наших детей. Главный символ их работы – это именно дом, семейный очаг. В дни акции «Корабль детства» юные забайкальцы выступают единым фронтом. Они пытаются достучаться до взрослых, чтобы сказать: нас много, мы разные, но мы вместе. Владимир Лишенко, Надежда Нагорская, Антон Лопатин. Забайкалье+.